В отличие от цветочков, которые именуются прямо стоячие, низкорослые, именно вот такая, вот такие сорта. Это вот у меня на два посажены оранжевые и желтые. Желтый по типу Антигуа желтый в прошлом году сеяла, но это просто роскошь роскошная. Огромные набивные желтые шапки. Вот я даже не преувеличиваю, они размером с ладонь. Очень большие, мощные стволы. Только посмотрите, это только рассада. Причем еще не на бутонах. То есть даже бутона нет. Она будет еще толще. Это будут очень мощные, сильные, отличные растения. И сохранять свою декоративность будут от начала рассады. Вот смотрите, какая рассада. На нее приятно посмотреть. Вот эта вот красота, это паутинная такая вот паучья ажурная листва, причем длинная, красивая. И такие же будут цветы. Потрясающие цветы бархатцы. Сейте, любите бархатцы, они вас отблагодарят прекрасными цветами.